ЦК ВКП предлагает в 5-дневный срок предоставить ЦК количество подлежащих расстрелу, ровно как и количество подлежащих к высылке. Решение Политбюро с заголовком об антисоветских элементах принято 2 июля 1937 года. Это решение – главный документ о начале большого террора. В нем содержится требование в 5-дневный срок представить ЦК состав троек. Письмо рассылается в виде телеграмм секретарям обкомов и райкомов по всей республике. Из Фрунзе товарищу Сталину. 9 июля 1937 года. Согласно вашего указания, по Киргизии организована тройка в составе секретаря ЦК Киргизии Джейнбаева, главы НКВД Четвертакова, заместителя прокурора республики Буцева. Нами учтено и определено к расстрелу 28 и к высылке 168 человек. Цифры неполные, учет и арест продолжаются. Сообщу дополнительно. Секретарь ЦК Киргизии Джейнбаев. Тройка – главная боевая единица большевиков по очистке в масштабе всей страны. С этого дня конвейер смерти набирает обороты. Точная дата начала террора – 5 августа 1937 года. В Туркменской, Узбекской, Таджикской и Кыргызской республиках – 10 августа. Всю операцию Политбюро требует закончить в 4-месячный срок. Секретный приказ НКВД номер 00447, пункт 3. Операция проводится в 2 очереди. В первую очередь подвергаются репрессии уголовники и кулаки, отнесенные к первой категории. Во вторую очередь кулаки и уголовники, отнесенные ко второй категории. К первой категории относятся наиболее враждебные элементы. Они подлежат немедленному аресту и по рассмотрению их дел тройкой – расстрелу. Ко второй категории относятся все остальные, менее активные враги народа. Они подлежат аресту и заключению в трудовые лагеря. Царизм считал такой порядок законным и вечным. В 4-месячный план репрессий не укладывается. За это время по Кыргызской республике должны быть репрессированы 750 человек. У нас также есть документы, которые подтверждают из центра, вот именно через это постановление, пришел лимит на 250 человек расстрела, но уже в январе, то есть 1938 года, еще увеличили на 500 человек. То есть минимум 750 человек мы можем говорить о этом. В Чонгташе 138 человек всего лишь, и получается мы не знаем, где остальные погребены. Постановление Политбюро об утверждении секретного приказа НКВД за номером 20447 от 31 июля 1937 года. Пункт 5. Отпустить НКВД на оперативные расходы, связанные с проведением операции 75 миллионов рублей, из которых 25 миллионов на оплату железнодорожного тарифа. Сталин тратит на всесоюзный террор 75 миллионов рублей. Треть от этой суммы идут на железнодорожные перевозки осужденных по лагерям. С начала 1938 года ударные работы НКВД под руководством новоиспеченного Ивана Лоцманова достигают рекордных темпов. 16 августа 1937-го Иван Петрович Лоцманов возглавляет НКВД Киргизии. Примерно в этом месте, на бульваре Дзержинского, между улицами Фрунзе и Кирова, располагалось здание НКВД. Вот единственная сохранившаяся фотография примерно сделана в том же 1937 году. Именно в ту пору, когда волна репрессий достигла своего апогея. В Бишкеке, вот напротив Первомайской прокуратуры, я помню в детстве, что там была тюрьма. Там люди жили в бараках. И все говорили, включали автомобиль, мотоцикл,
рокотал двигатель, а в это время расстреливали, погружали в машину и отвозили в места не столь отдаленные. Там 138 тел отобили, так сколько еще развезли по степи, может быть, закопали где-нибудь там, БЧК какие-то, трудно сказать. Из дневника Юсупа Абдрахманова. Моему дневнику. Ты отныне мой единственный, верный и молчаливый друг. Верный до поры до времени. Ты верный мне до тех пор, пока ты в моих руках. А можешь стать предателем, когда попадешь в чужие руки. Последняя возможность не исключена, но все же я от тебя не буду скрывать ничего. Я расскажу тебе не только мысли и переживания политического деятеля, но и просто смертного человека. Жаль только одно – ты будешь слушать, но не отвечать. Что же, мне суждено всегда быть одиноким и самому находить себе дорогу. Как ни тяжело и трудно всегда быть одиноким, но с этакой иронией судьбы мне приходится мириться. Мой друг, все то, что я тебе рассказываю, ты не должен рассказывать никому. Этого я требую до тех пор, пока я живу. А вот когда меня не станет, рассказывай кому хочешь и как хочешь. Тайну хранил дневник до самой смерти Абдрахманова. Отца-основателя государственности Кыргызстана репрессировали в ноябре 1938-м по обвинению в непартийном поведении. Перестройка, политика перестройки и возвращение к исторической правде начался с процесса реабилитации Юсупа Абдрахманова. И все внимание историков, обществоведов сосредоточилось возле его личности. Абдрахманова реабилитировали в 1958-м в период хрущевской оттепели. Спустя 3 десятилетия после развала Союза его останки среди сотни репрессированных в ноябре 1938-м найдут в братской могиле под столицей Бишкеком. 30 августа 1991-го состоится государственная траурная церемония перезахоронения. Еще через 10 лет здесь, в поселке Чонгташ, откроют первый в Кыргызстане мемориальный комплекс «Атабеит». Четвертый отдел в 1,5 раза превысил по сравнению с третьим отделом число арестов за месяц и разоблачил шпионов, участников контрреволюционных организаций на 13 человек, больше, чем третий отдел. Также четвертый отдел превысил количество законченных его аппаратом дел, рассмотренных тройкой почти на 100 человек. Начальник УНКВД Киргизии полковник Лоцманов. Репрессии продолжатся до конца 1938 года. Сотрудники органов торопятся и хотят дать максимальный результат, нередко соревнуются. Вот. При Лоцмане пришелся пик репрессий, это 1937-1938 год, когда были приняты новые акты, которые позволял создавать так называемые двойки и тройки. Туда входил прокурор, начальник НКВД и первый секретарь ВКПБ Кыргызстана. Чем выше цифры, тем стремительнее взлет. Лозунг пролетариата. Но взлет полковника Лоцманова окажется непродолжительным. В январе 1939-го почетного чекиста арестуют, а через год расстреляют в подвале Лубянки. Приезжал, например, в Высокульскую область Лоцманов, и он отдавал областному начальнику НКВД о том, чтобы пока я съезжу в Нарынскую область, ты подготовь 100 человек для ареста.
Вот. То есть он спускал определенные цифры, такие 100 человек, и которые надо в течение там нескольких недель надо было вот составить такой список, которые подлежали аресту и репрессиям. Вот. Так что вот, то есть это такой был конвейер, значит, перемалывания вот этого человеческих судеб. В ноябре 1938-го одним из последних своих приказов Лоцманов распоряжается расстрелять в ущелье Чулкаш 138 человек. Среди них видные политические деятели, о которых будет писать и показывать по всем газетам и телеканалам еще пару десятилетий. Места гибели и захоронений сотни других жертв карательного режима до сих пор неизвестны. Стена, выполненная мозаикой, звезда, символ советской прошлой, зарешеченное окно и национальный тундук. Этот монумент скорби был открыт в Караколе в прошлом году. Стена памяти с именами расстрелянных. Первое историческое свидетельство репрессий за прошедшие 10 лет. На черном мраморе высечено 400 имен. Чтобы вписать имена всех репрессированных, одной этой стены не хватило. Всего по Иссык-Кульской области было репрессировано более 2500 людей. В этой папке их имена. Имена репрессированных были рассекречены благодаря горстке людей, историков, архивистов и активистов Каракола. Благодаря вот двум женщинам, это Джумакан Мамбетовна и Эркин Мамбетовна, они в Караколе у нас очень известные женщины. И вот я считаю, что только благодаря им, потому что они беспрестанно писали письма. Потом уже и СНБ вот этот список репрессированных, общий по Иссык-Кульской области нам передала. И вот эти все фамилии как раз на этой памятной стене. Кульминация террора 30-х измерялась количеством жертв, главной задачей которых было уничтожение цвета общества, инакомыслящих крестьян и духовенства. Детально изучив списки, резюмируем. Каждый пятый осужденный подлежал к высшей мере наказания. Высшая мера наказания, высшая мера наказания. Дальше высшая мера наказания, высшая мера наказания. Аббревиатура ВМН столь же короткая, ровно как выстрел. Приговоры к расстрелу приводили в исполнение на местах. В Караколе таких мест было несколько. В 89-90 годах уже тогда мы слышали о том, что были найдены какие-то захоронения с костями людей, с остатками людей, которые, как тогда, говорили, что принадлежат жертвам репрессий 1937 года, 1938 года. Впервые о жертвах сталинских репрессий в Караколе заговорили в декабре 2014 года, когда на окраине города жители начали находить человеческие останки. Из-за обильного снега в горах тогда раскопки местные власти перенесли на весну. Так, мы сейчас находимся за городом Каракола. Местные жители и очевидцы ведут нас к местам захоронений. С тех пор, как тут были найдены человеческие кости, никто из местных властей тут не появлялся. Обильные осадки в горах размыли почву и места захоронения. Кости разбросаны повсюду. Вот череп. До этого тут часто находили человеческие кости. Мы их собираем, затем хороним. Читаем положенную молитву. В советское время тут был глиняный карьер. После развала Союза породу уже начали вывозить частные предприятия. После того, как тут начали находить кости, работу карьера прекратили. Раньше это был карьер кирпичного завода. Я тут живу с 2011 года. Человеческие кости тут находят достаточно часто. Человеческие останки тут находили и раньше. Вероятность массовых захоронений большая. Центральная тюрьма Каракола, существующая с 20-х годов прошлого столетия, место, где массово проводились репрессии. Вот здесь вот карьер был раньше. Вот здесь, тут ровно же вот здесь был. Сейчас, а раньше карьер был вот здесь. И здесь, говорят, прямо оттуда с тюрьмы привозили, вот здесь расстреливали. А где тюрьма была? Тюрьма внизу, вот эта, наверное. Вот это и была, я не знаю. Если... Это старая тюрьма? Ну, это старая, сейчас, по-моему, вот эта тюрьма.
На месте бывшего карьера начали застраивать дома в 50-х. Нетронутым остался старый кирпичный завод. Построен в начале 30-х годов, здание по-прежнему наводит жуткий ужас. Пленные работали, репрессированные работали. Здесь много работали. Завод не такой был, маленький, я еще помню. Здесь вот здесь все землянки были. Я помню, вот этих домов не было. Маленьких. А сколько человек расстреливали? Ой, даже не знаю. Бабушка говорила, много привозили. Как в неделю, говорит, по 3, по 4 привозили, как. Иногда поболее привозили. И вот здесь вот расстреляли. Тайна кирпичного завода не дает покоя многим архивистам. Хронология событий в секрете, а тела сотни расстрельных узников навсегда остались лежать на мерзлой земле. Но все-таки я думаю, что да, это был человеческий череп, да. Но чтобы, опять-таки, было бы хорошо проводить экспертизы, чтобы понять, к какому периоду они относятся, да. Потому что это может быть как древний период, так и современный период. Без экспертизы, к сожалению, это будет между правдой и домыслом, да. И постоянно это будет идти. Поэтому я думаю, как правоохранительным органам, так и самому государству было бы выгоднее гораздо навсегда поставить эту точку. Потому что, помните, мы проезжали, когда через Бакамбаево, это тоже был один из предполагаемых мест погребения расстрелянных, да? Эти места тоже одно из предполагаемых мест захоронений жертв того террора, тех репрессий. На сегодняшний день известно еще одно предполагаемое место массовых казней и захоронений жертв сталинских репрессий. Горные обрывы в Тонском районе упоминаются в рассказах свидетелей кровавого режима. Местность неисследования даже спустя 2 десятилетия. Первое упоминание о том, что где-то в Тонских оврагах было захоронение жертв репрессий, было еще в 90-х годах, в начале 91-м. Но с тех пор никто эту информацию не проверил, не подтвердил и не опроверг. Очень трудно предполагать, где эти захоронения еще могут быть. Дело в том, что когда Чонташе все это вскрылось, это была политическая воля же. Решение руководства Кыргызстана, да, то есть, руководство могло решить и в обратную сторону, оно могло этот вопрос проигнорировать, да, но вот тогда оно приняло такое решение, и, это дело все было, предъявлено общественности, да. Реабилитационные годы в начале 90-х дали примерные цифры. За годы сталинского правления в Кыргызстане было репрессировано более 40 тысяч человек. Многих отправляли в трудовые лагеря, депортировали и казнили. Борьба с инакомыслящими была карательной и показательной. Болотов Бишенбек. Год рождения 1913. Место рождения село Зындан. Сын кулака. Дата документа 27/11/37. Отец его до революции имел 400 лошадей, 600 баранов. Сам Болотов за контрреволюционные высказывания исключен из комсомола. В 1936 году в присутствии граждан в здании сельсовета нецензурно выражался о портрете Энгельса, а в ноябре 15-го сорвал все портреты со стен, в том числе и портрет Сталина, и бросил его на пол, где он валялся под ногами в течение нескольких дней. Отправлен в ссылку. Уникальные документы с именами, датами и решениями приговоров найдены в архивах Каракола. Прежде они нигде не публиковались. Эти карточки нигде не стоят на учете. И потом нас заинтересовало содержимое. Начали читать выборочно. И оказалось, что это карточки, вот можно сказать, те, которые считались неблагонадежными в какой-то период нашего советской власти. Это в основном, 30-е и 40-е годы. Все эти годы личные карточки иссыкульцев находились в подвале архива. В 30-х учреждение находилось в системе НКВД для обслуживания политики массовых репрессий. Враги народа брались на учет для оперативного пользования.
На многих карточках, например, написано «кулак», или, например, «священнослужитель», «мулла», написано «арестован», написано «расстрелян». Человек лишен избирательных прав, не имеет, значит, права избирать. Байтоков Курманбай, кулак, организует группу для побега в Китай. Нужно арестовать. Джумайбай Сиеркеев, село Курменты, кулак. Арестован 27.06.1938. Обвиняется как член социал-туранской партии, колхозник, беспартийный. В так называемые списки неблагонадежных попадали и члены семьи. Чсир, члены семьи изменника Родины, звучал почти как приговор. Исмаил Баялыев приговорен в 1936 году. Во время чистки исключен из партии. До этого 3 года был секретарем партии ячейки, 2 года председатель сельсовета. В разговоре сказал: «Этой советской власти я не угодил. Я слышал, ее тоже скоро разгромят». Сулпа Базоров. Социальное положение бедняк. Варил бузо 3 года. Имел патент. Просит восстановить права голоса. Лишить права голоса. Бозо было приравнено к самогону, да, и как бы за это он понес наказание, да, как бы. Но в любом случае это признак того, что система работает, не разбираясь, да. В конце 30-х популярными становятся доносы. Доносить значит информировать властей о готовящемся заговоре. Чтобы посадить человека, донос не обязательно подтверждать уликами. Если ты на кого-то указываешь, то часть имущества переходит тебе. А ты национальный герой. Ты помог советской власти уничтожить врага. В условиях повальной бедности, как ты думаешь? Поэтому люди сидели, стучали друг на друга. А если с точки зрения истории посмотреть, то это проскрипции. Доносительство, поощряемое властями, носило эпидемический характер. Мотивы могли быть разные – зависть или сведение личных счетов. Убийства и аресты, основанные на доносах, стали нормальным явлением. То, что мы видели, несколько ящиков карточек с фамилиями неблагонадежных, тех, кто привлекался к репрессиям в 30-х годах. Скорее всего, Сталин готовился к еще одному витку репрессий. Только смерть Сталина избавила от нового витка репрессий. В 1937-м жертвой доноса стал школьный учитель поселка Курменты Тюбского района Ширтай Субанов. Молодого учителя выслали на Колыму за то, что он учил детей грамоте и стихам по книге Касыма Тыныстанова. Осудили на 12 лет за измену родине. Отправили на золотые прииски Колымы. Лица, которые были репрессированы и которые получили срок лишения свободы, они отправлялись на территорию Казахстана и Российской Федерации. То есть это на лесоповалы, на различные горные разработки. Тяжелый труд при минусовой температуре погубило 1000 людей. Ширтай Субанов, чудом выжив, вернулся домой спустя 12 лет. В 1994 году в 80-летнем возрасте был реабилитирован. Спустя еще 12 лет Ширтай Субанов напишет свою первую книгу «Воспоминания о тюрьме». В книге он назовет имена почти 300 человек, заключенных в лагере. Среди них окажется младший брат Юсупа Абдрахманова Току Абдрахманов. 1944 жыл. Матросская тишина көчөсү. НКВД'нын түрмөсү. Мени токонун үстүнө алып барып камады. 2 кишилик абакка ал экөөбүз ысык көлдүк болуп Агынидей турдук. Мен абакта жалгыз олтурганда сырттан кош туугандар, прощайте, братцы деген сөздөрдү улам угам. Ошондо элди боштондукка чыгарган го деп ойлогом. Көрсө түшүнгөн эмес экенмин. Кан ичкич, баш кесер абактагыларды атууга алып бараткан экен. Бир күнү түнкү 12-1 шамасында токон алып кетти. Кайткан жок. Атылды. Кош токо. Ширтай Субанов проживет еще долго и умрет в возрасте 102 лет в родном поселке в Тюбском районе. До самой смерти он будет писать и хранить рассказы и стихи о своем друге и сокамернике.
токо ажыраштык, бөлүндүк, ал жерден душман көрүндүк. Улугун зулум болгон соң жүзүбүз болду өлүмдүк. Кош токо, кайраттан зулумдар оңолбойт. Кокус өлүп калсак, Сталин эжоп сурагын биздин тарыхыбыздан окушар. Токо Абдрахманова арестуют по тому же обвинению, что и брата Юсупа, за измену родине. Официальная формулировка – за связи с антисоветской террористической социал-туранской партией. В сентябре 1933-го Юсупа Абдрахманова снимут с должности первого председателя наркома Кыргызской ССР. Приказ по Абдрахманову. Антисоветской террористической диверсионно-предательской социал-туранской партии, действующей в блоке справа-троцкистской организации, которая ставила своей целью свержение советской власти, отторжение Киргизии от СССР и создание буржуазно-националистического государства с ориентацией на Англию. К опальному политику применяли особые меры, доведя его до невменяемого состояния, заставили подписаться под ложными показаниями. Позже Абдрахманов напишет письмо генпрокурору Вышинскому и главе НКВД Ежову. Воспоминания. Юсуп Абдрахманов. Арестован 4 апреля 1937 года. Допрашивавший меня следователь гражданин Зеликман, НП, применив ко мне специальные меры и доведя меня почти до невменяемого состояния, принудил к подписи под так называемыми протоколами допроса, составленными им самим без всякого допроса. Все это ложь. Ни в каких контрреволюционных организациях я не состоял. Кроме того, в этих протоколах указаны многие лица, которых как будто бы я знал, как участников контрреволюционных организаций. А между тем, многих из этих лиц я совершенно не знаю, и о них впервые узнал со слов Зеликмана. В силу вышеизложенного я отказываюсь от своих подписей под протоколами допросов, составленных Оренбургским управлением НКВД. И прошу, если будет суд над указанными лицами в протоколах, то мою подпись не считать как доказательство их виновности. Начиная с 30-х годов, под удары нараставших политических расправ по обвинению в буржуазном национализме под репрессивный молох попадали представители национальной интеллигенции, свято чтившие заветы Ленина о политике коренизации. По разным данным, по делу социал-туранской партии за излишний национализм было репрессировано порядка 200 человек. Было заведено уголовное дело социал-туранской партии. И вот по этому делу социал-туранской партии было, значит, арестовано 60 человек, которые считали, что они являются членами, ну, как руководящим таким, значит, звеном вот этой партии. Хотя до сих пор не доказано существование вот этой социал-туранской партии. Вполне возможно, что придумывали легендарные организации, делали ядро, состав, платформу, на них валили все провалы в политике индустриализации, там, коллективизации, культурной революции и так далее, так далее. Если даже организации не было, она зрела у людей в сердцах и в головах. И мысль о создании организации, которая бы освободила свой народ от репрессий, от этих политических авантюристов, конечно, она была. Наибольшая жестокость пришлась в эпоху коллективизации, призванную в корне изменить существование сел и областей, превратить крестьянство в класс социалистического общества, колхозы, которые подчинялись бы центру. Великий Сталин указал им путь объединения в колхозы и спас их от нищеты и вымирания. Советское государство дало машины, которые заменили амач, деревянную саху.
Ценой индустриализации был голодомор, унесший жизни тысячи людей. Лозунг первой сталинской пятилетки – священная заповедь колхозника. Первый хлеб – государству. Сдача хлеба – народный праздник. Ответом на коллективизацию стало восстание манапов. Оказывал сопротивление, критиковал перегибы власти и молодой нарком Абдрахманов. Фактически он бойкотировал хлебозаготовки и спасал голодающих. У нас репрессии начались гораздо раньше большого террора. У нас же репрессии начались уже, если так сказать, борьба с басмачеством, всякие мятежи. Мой прадед Курман Лепесов был осужден в 1927 году, потому что началась волна, это борьба с байством, манапством как классом. В России шла борьба с кулачеством, а у нас-то кулаков было мало, у нас шла борьба с байством и манапством. Первый концентрационный лагерь в Кыргызстане, созданный советской властью в начале 20-х, располагался в поселке Молдавановка Пишпекского уезда. По мере укрепления тоталитарного режима расширялась и система трудовых лагерей. По состоянию на 30-е годы на территории Кыргызской ССР было уже 30 колоний. Пристань Приживальск – поселок городского типа. Подчинен администрации города Каракол и расположен примерно в 12 километрах оттуда. Статус ПГТ пристань получила после того, как вот к этим берегам переселили торпедно-минный завод. А в начале 30-х годов здесь, на этих холмах, располагалась испытательная трудовая колония. Тут бараки были, так барак был и там барак был. А тут, наверное, управление было. Последние казармы снесли в начале 70-х. Старожил Василий Антонович показывает, от былого лагеря сохранились лишь несколько покосившихся домов. Была тюрьма тут. Дед говорил, что помидоры, говорит, такие помидоры урожайные были, говорит, тут отличные, садили. Значит, это как подсобное хозяйство у них было или что, я не знаю. Не вникал. Ну, а что, я пацан был. 10 лет, 12 лет было мне. Трудовой лагерь стоял на холме, а его обитатели работали на ближайших полях. Раскулаченных дворян, интеллигенцию и простых крестьян использовали для самых грязных и тяжелых работ. Раскулачили. Пару быков забрали, лошадь забрали, бричку забрали, пчел забрали. Все забрали. Остался вот в чем стоит, он и жена его. Использовать заключенных в трудовых лагерях экономически выгодно. Прежде чем умереть, заключенные должны поработать на социализм. Жизнь узников не стоила ничего. Вот где-то 1,70 м, 1,60 м, 1,80 м, ну, примерно, я говорю, глубина. И в этом месте кости в куче. И ребята руками начинают раскапывать, кости все в куче. Череп, все в куче. Братскую могилу рядом с колонией Василий Анатольевич нашел в конце 70-х, когда рыл эскаватором котлован для сельской бани. Местные жители тайно собрали останки и перезахоронили. После об этой истории никто не вспоминал. Ну вот вы здесь находили, видите? Да, вот тут находил. А еще? Ну, вот в этом месте. Вот это он же большой котлован. В этом месте, а где точно я? В бане потом сами отходили? Нет, ни разу не было. Ни разу не ходили? Ни разу. Там могли быть те же самые узники вот этого пристанского исправительно-трудового лагеря, потому что я посмотрел общесоюзную статистику смертности в таких лагерях. Иногда она доходила до 25%. И особенно во время голода здесь были эпидемии тифа. И они могли быть также захоронены после таких эпидемий болезней. Предложить наркомлесу и ГУЛАГу НКВД СССР в декадный срок определить, какие дополнительные лесные массивы, кроме перечисленных выше, должны быть переданы ГУЛАГу для организации новых лагерей. В конце 30-х большевикам нужна сильная армия. Чтобы строить танки, самолеты и снаряды, создаются новые заводы. В Кыргызстане появляются первые трудовые лагеря, входившие в состав общесоюзного ГУЛАГа. Принудительный труд заключенных используется в строительстве оборонных объектов, добыче и переработке урана. Просто содержать заключенных – это слишком накладно, да? Их надо кормить, там,
держать охрану, все это необходимо, чтобы заключенные работали, чтобы они приносили пользу, да, государству, доход, прибыль и так далее. Поэтому необходимо было какое-то производство. Это, значит, лесоповал, допустим, химическое вредное производство, да, где, как бы, не жалко использовать труд вот этих заключенных. Умирает, пожалуйста, как говорится, жизнь о них, как бы, ничего не стоит. Каторжный труд заключенных входил в госплан. Это были годы самых сознательных и продуманных уничтожений людей. Тюрьмы в республике уже были переполнены заключенными. Старая сохранившаяся фотография Фрунзе начала 50-х. Казарма на пересечении улиц Токтогула и Логвиненко. Весь этот квартал тогда, как и сейчас, занимали военные. В начале 70-х здание снесли и построили вот эту гостиницу. Диагонально через дорогу находилась городская тюрьма. Она простояла вплоть до начала 60-х. По рассказам историков, в подвале этой тюрьмы погибло больше людей, чем когда-либо еще. Из отчета начальника следственного отдела ОГПУ Тальчинского. Рассчитанная на 120 человек, фрунзенская центральная тюрьма содержит 532 заключенных. Скученность колоссальная, вшивость почти поголовная. По имеющимся документам, только за первое полугодие 1933-го здесь было расстреляно 232 человека. О судьбах этих и тысячи других людей до сих пор ничего не известно. Наши архивы КГБ были открыты на некоторое время и тут же закрыты в 1994 году. Там на 75 лет эти архивы закрыли. И когда их откроют, ни меня, никого из нынешних и историков, и политиков живых уже никого не будет. И нужно ли будет это вам, молодым поколением, я не знаю. Если хотим узнать нашу историю, вот сейчас установили памятный день, там, День памяти истории и так далее. Ну, откройте тогда архивы. Не надо там молиться и прочее. Откройте архивы, чтобы мы могли прочитать и узнать, прочитать историю нашей страны таковой, какая она есть, а не 100 лет спустя. КГБ нету, НКВД нету, ЧК нету. Почему-то сидим, продолжаем охранять эти документы, где сохранились чудовищные свидетельства гибели наших отцов. Массовое захоронение в селе Чонгташ под Бишкеком – единственное официально признанное в стране как место преступлений власти против собственного народа. Десятки других мест казней и массовых захоронений разбросаны по всей стране. Жертв репрессий закапывали где придется. В обрывах рек Аламедин, Нарын, в карьерах Каракола, Оши, Джалабада, в Бишкеке на месте Ошского рынка, кинотеатра Исыкуль. Ни одно из указанных мест массовых захоронений не исследовалось, перезахоронения останков погибших не проводились.